Господи, что за дождь? Почему он такой мощный? Офигеть, а там... Боже, Господи. Дождь просто. Просто такой мощный. Мне вообще мега супер, что-то происходит. С каждым годом все хуже и хуже. Это, по-моему, мое мнение. Может, для кого-то лучше. Блин, я хочу остановить время и сделать так, чтобы я появился в 2000 там. Там момент, когда впервые Free Fire был. Вот. Не знаю, это было давно или... Не знаю. Я не хочу, чтобы было пока. А вдруг дождь не будет, сейчас он такой поднимется. Мне страшно, но это прикольно смотреть. Но она живу какая вообще. Господи, она усилилась. Я слышу. Вот там вот мужик. Ладно. Надеюсь, это пройдет скоро.